привет всем! Сейчас я, короче, это какого буду пробовать доширак плюс. Посмотрим, это новый доширак плюс. Тут еще, короче, внутри майонез. Майонез внутри в дошираке плюс. Вау, сейчас мы заценим доширак плюс. Стоит его еще покупать или не стоит? Доширак плюс с майонезом. Доширак плюс с майонезом. Посмотрим, что там внутри у него. У доширака плюс майонеза, блядь. Сейчас мы его откроем. Изучим доширак плюс майонеза. Это вообще... Ну, коробка такая. Готовим, готовим с любовью. Доширак плюс майонеза. Во! Тут, короче, майонез, представляете? В пакете майонез. Тут, как обычно, остренькая. И тут приправка. Сейчас мы. Ложка нахуй. Ой, я палочки не кушаю. Доширак плюс майонеза. Сейчас мы типа засыпем. А, чтоб вам было обидно, а то вы любите, смотри, как я засыпаю. Не на кровати, а в пакете. Доширак плюс майонезом, блин. Ну, приправка нормальная. Мы вот эту приправку насыпем доширак плюс майонезом, и будет вообще сказочно классно. Так, сейчас мы, короче, будем выдавливать майонез в доширак плюс. Во, майонез. А майонез, интересно, хоть хороший какой-то майонез доширак плюс майонезом, блин. Ну-ка, заценено. Клевый майонез. Так, ладно. Пойду я запарю и заценим его. Доширак плюс. Все, типа, доширак с майонезом запарился. Так что его благословлю. То вы пишете, что я там где-то, может, не благословить. Да я всегда благословляю пищу. Ом твама сакшат, шри анапурна сакшат, шри ади шакти, матаджи шри нади намага. Вообще классно. Ну, сначала отбульоним. Доширак. С майонезом. Размешать. Да. Что-то маловато майонеза. Очень превосходно. Горяченький. Ну, он, в принципе, обычный мой, это какого, доширак, короче, с буренкой, или как там, говядина. И просто добавил туда майонез и все. Доширак плюс майонезом. Не, ну вообще, а что кетчупа не положили? Кстати, мне нравится соус, кетчуп, короче, и этот, и майонез. Ну, там еще можно зелень покрасить. Не, ну, мне это добило. Доширак плюс с майонезом. Ну вот, ладненько. Это же не еда со смехом, где я буду стоять, сидеть до конца хавать. Я всех люблю, обожаю. С вами, как всегда, был Гурман Века или Серега Позитив. Всем пока, я вас обожаю.